Как относятся к собакам в Таиланде? Часть первая. Я уже много лет езжу в Таиланд, и на первый взгляд эта страна кажется настоящим раем для собак и миром победившей дог-френдли культуры. С собаками принято ходить на пляже и в кафе, купаться в море и даже кататься на сапах. Но не все так однозначно. Давайте разбираться. Тайцы – удивительные люди. Они спокойны, дружелюбны, открыты и совершенно неконфликтны. А еще большинство тайцев – буддисты. Для них милосердное отношение к ближнему, человеку, собаке, кошке – культурная норма. Местные лояльны даже к собакам, которые ведут себя недружелюбно и вызывающе. Например, лай или безумные игрища собак без поводков ни у кого не вызывают ужас. И никто не станет прогонять ротвейлера или стафа с городского пляжа. Здесь это неприемлемо. А еще я ни разу не встречала собаку на цепи или собаку, с которой грубо обращаются. Но на самом деле это не дог-френдли культура, а просто часть общего дружелюбия тайцев, часть их культурного кода. Но в отношении к собакам не все так идеально, как может показаться на первый взгляд. О проблемах собак в Таиланде в следующем видео. Кстати, а вам было бы в кайф отдыхать на пляже с собаками?